Детальніше говорити про майбутні вибори в Молдові будемо з мером міста Леова, що в Молдові Олександр Бужарян долучається до нашого ефіру. Добрий день вам дякуємо, що долучилися добрий день і дякую за возможності і жителям України, і в тому числі і етнічним українцям із Республіки Молдова, які ризики і перспективи приносять нам наші вибори. От якраз про ризики і перспективи будемо говорити під час нашої розмови, але спершу давайте окреслимо так, би мовити, політичні вподобання жителів Молдови, які політичні сили наразі домінують, і що ключовим є для мешканців країни, які пріоритети це економіка, це боротьба з корупцією, це безпека, чи тут все таки на перший план виходять геополітичні орієнтири, чи вони навпаки. суть задних? Начну со второй части вопроса. Практически все социологические опросы в Молдове показывают, что топ-6 или 7 проблем это экономического ордена, высокие цены, низкие доходы, низкие пенсии, зарплаты, рабочие места. К сожалению, несмотря на то, что на внешнем уровне, во внешней политике у Молдовы есть определенные успехи, во внутренней политике есть огромное недовольство, потому что не удалось сделать определенные реформы, в том числе в экономическом секторе. С одной стороны, это кризис, связанный с войной, постпандемический кризис, энергетический кризис, но и определенные ошибки, которые совершила партия власти, которая, несмотря на то, что остается самой популярной проевропейской партией, все-таки все опросы показывают, что ни одна партия, в том числе партия ПАС, партия, которая находится у власти, не возьмет большинство в следующем парламенте. Есть около 30% недовольных и неопределившихся избирателей. И именно этот процент, огромнейший процент по сравнению с другими выборами, определит будущее нашей страны. Поэтому мы считаем, что нужен еще один политический проект, который в следующем парламенте будет гарантировать проевропейское большинство. И я рад, что я представляю эту партию. Это Олега Городов и Камон, который последний опрос показал, что заходит в следующий парламент. Ось дуже велика кількість людей, які не визначилися, ви говорите насправді у них мало часу до найближчої неділі до 28 вересня, якщо вони, звісно, підуть на голосування. І в силу цього виникає питання, яка ймовірність того, що Молдова після цих виборів може повернутися в сферу впливу Російської Федерації в її орбіту, і наскільки, якщо це може відбутися, може змінити позицію Молдови щодо. евроинтеграции и ее взаимность с странами Европейского Союза и НАТО? Наши выборы нужно рассматривать не как демократический или электоральный процесс, а нужно рассматривать так, как их рассматривает наш общий брак. Это для него специальная операция по дестабилизации Республики Молдовы и даже в случае победы пророссийских сил это, естественно, скажется и на безопасности наших стран в первую очередь Молдова, Украина и даже Румыния. Потому что сейчас, несмотря на то, что соседние страны не часть военного конфликта, каждый день они пытаются прорвать и воздушное пространство. Мы видели дроны в Польше, в Румынии, на территории Молдовы они очень часто падают. То есть пророссийский Кишинев — это в первую очередь власть, лояльная Путину. Эта власть первое, что сделает, откроет воздушное пространство, которое закрыто с России с 2022 года. И это будет означать, что переброска вагнеровцев и других наемников в гражданской, в гражданской одежде, естественно, это будет делаться ежедневно. То, что есть в Приднестровье, это сепаратистский режим, который, в принципе, угроза и для Молдовы, и для Украины, потому что там уже 33 года находится русский контингент, русская армия, но это не профессиональная армия. То, что есть там, там есть оружие, там есть униформа, там есть техника, но нету кадровых специализированных военных. Вот именно это попытается в первую очередь сделать Москва. В том числе сейчас вербуются жители Приднестровья, которые владеют украинским языком для переброски в Одесскую область в целях диверсии, организации разных диверсий. Вербуются охранники из региона Гагаузи, с юга Молдова, которые официально не идут в Приднестровье работать охранниками, но на самом деле с ними работают русские инструктора. И у наших спецслужб есть эта информация. То есть вы можете себе представить, в якому масштабі це все відбувалося, если в Кишиневі була проросійська російське власть але все таки залишається відкритим питанням наскільки ось ці сценарії які ви описуєте пане олександру є ймовірними і можливими ну принаймні за вашими відчуттями і оцінками Поэтому мы работали этот месяц предвыборной кампании, работали в первую очередь с неопределившимися избирателями, объясняли, что эти выборы нужно рассматривать как угрозу национальной безопасности Молдовы, Украины, Румынии и Восточной Европы в целом. Мы надеемся, что в это воскресенье у нас получится у тех проевропейских партий, которые не имеют связи с Москвой, с беглыми олигархами, некоторые из которых находятся сейчас в Москве, и который вливает огромнейшие деньги в, в эти выборы. Сегодня я опубликовал информацию и ссылку на один сайт, который был создан группой хакеров, которые взломали телефон координаторов пророссийских партий в Молдове. Там тысячи и тысячи видеоклипов людей, которые показывают банковскую карту и публично обязуется голосовать за ту или иную партию Кремля в Молдове. И за это они получают, по нашей информации, до 1000 долларов. То есть вы можете себе представить, какие огромнейшие суммы влаживает Россия в эти выборы. По определенным оценкам эта сумма поднимается до 100 миллионов долларов. То есть они рассматривают наши выборы как, как военную операцию, как попытку захватить власть через гибридную войну и через воздействие на эти выборы. Все зависит от того, сделает ли правильный выбор избиратель в Молдове, поймет ли, что проевропейские про партии, несмотря на то, что партия власти имеет определенные ошибки в управлении, Ми дожди продовжувати євроінтеграцію і наш путь в Європу єдін вместе з Україною, в єдиному пакеті і нікак роздільні. А чи може діаспора вирівняти ситуацію, тому що на прикладі президентських виборів якраз таки закордонні дільниці дали має Санду більше голосів? Тут голоси закордонних виборців можуть суттєво вплинути на баланс сил в майбутньому парламенті Молдови. Ну, если учитывать последние 2 три предвыборные кампании, парламентские и президентские, в том числе кампания за референдум, за евроинтеграцию, практически голоса из диаспоры перевернули счет в пользу проевропейского, проевропейской части населения. Мы надеемся, что так же будет и сейчас. Мы были в диаспоре, у нас были встречи и в Соединенных Штатах, и в Италии и коллеги были в других странах, и там есть высокий уровень недовольства, но наша диаспора прекрасно создает риски, и поэтому те, которые не будут голосовать за правящую партию, будут голосовать за партию ЛОК, за партию Лиги городов и коммун, и этими общими усилиями, я думаю, мы сможем сохранить наш вектор и оставаться для Украины надежным опорой, надежной опорой и партнером в этой войне. Насколько велики риски э, фальсификации или административного влияния на результаты выборов? К сожалению, административный ресурс всегда использовался в Молдове и он используется и сейчас. Естественно, у партии власти больше инструментов. Мы стараемся, несмотря на то, что критикуем их не ошибки, мы понимаем, что э, слишком много проевропейских партнеров. Э, политических партий у нас не будет, поэтому нам важно, чтобы их рейтинг не упал довольно сильно, чтобы это помешало созданию большинства в следующем парламенте. Мы знаем, что Российская Федерация организовала наблюдателей вне избирательных участков, которые будут снимать число людей, которые заходят на избирательный участок, чтобы потом сравнить эти цифры с числом бюллетеней, которые были были, за которых проголосовали в этом участке. И это все делается, потому что Москва имеет планы дестабилизации в Молдове, в том числе и после выборов. В случае поражения пророссийские силы, естественно, готовятся говорить о фальсификации, о том, что, что проевропейцы не взяли власть. То есть это протест, это дестабилизация, это то, что, что нужно Москве в этой гибридной войне. Щиро дякуємо вам, пане Олександру, за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися, донесли свою позицію, і бажаємо успіху 28 вересня і всі Молдові зробити правильний вибір. Олександру Бужарян, мер містра Леова, що в Молдові, був із нами на Сиску, і Говорили ми про вибори парламентські, які найближчі неділі відбудуться в цій державі.